Экономисты уже с уверенностью констатируют, что военная экономика Путина свалилась в инфляционную спираль. Это когда падение рубля неминуемо влечет за собой рост стоимости импортных товаров и продукции из импортных составляющих. Будут дорожать одежда, обувь, смартфоны, бытовая электроника и даже продукты питания, овощи, фрукты, кондитерские изделия, соки и полуфабрикаты. Про жизнь в путинской России. Далее. Инфляция в России разогналась с новой силой. Набиуллина обещает все прекратить, но даже по ее прогнозам это займет не меньше 2 лет. До тех пор нищайте. Тормозной путь до нашей цели займет весь следующий год и даже прихватит 26-й год. Это, если мягко выражаться, еще очень оптимистичный взгляд. В действительности же реально никто не знает, как решить экономические проблемы в России. Как из этого выходить, никто не знает, потому что стагфляция очень тяжелая история. Ты, с одной стороны, должен бороться со стагнацией, тогда впрыскивать деньги в экономику, но вот ты впрыскиваешь деньги, у тебя усиливается инфляция, тогда вообще нет смысла вообще что-то делать. А если ты борешься с инфляцией, ты зажимаешь денежный поток, но тогда у тебя усиливается стагнация, потому что нет денег на развитие экономики. То есть ты одновременно принимаешь слабительное и снотворное и пытаешься прекрасно выспаться и чудо себя ощущать. Каждая новая неделя – это испытание как для россиян, так и для финансовой системы самой России. Банки не понимают, что делать. То есть, когда у них формально все высшее руководство и президент, и министры еще месяца 2-3 назад летом говорили, что они вполне себе удерживают курсы 90, 92 и 93 рубля за доллар. В августе курс вообще был 84 рубля за доллар, а потом у них все это рушится на 35%. 30-35%. Рекордно растут инфляционные ожидания, все импортеры меняют, скажем так, закупочные курсы на до 120-130 рублей за доллар. Ну, конечно, это полностью разбалансирует всю финансовую систему. Курс доллара, ключевая ставка, инфляция – эти 3 фактора сейчас играют не на руку населению. Рубль дешевеет, ставку поднимают до рекордных показателей, а инфляция на небывалом подъеме. Ослабление рубля сильно влияет на инфляцию. Инфляция – это супер проблема для бюджета, для всего. Инфляция – это значит, будет долго высокая ставка или она будет еще повышаться. Это значит, будет меньше налоговая база, потому что экономика будет дохнуть. Чем выше инфляция, тем выше ключевая ставка. Чем выше ключевая ставка, тем хуже бизнесу. О том, как именно ключевая ставка влияет на бизнес, очень четко рассказал близкий друг Путина Сергей Чемезов. При экспортном контракте авансовые платежи составляют порядка 20-30%, не более. Все остальное необходимо брать в кредит. При такой ключевой ставке, конечно, это просто безумие. У нас любой контракт становится уже убыточным. Брать кредит под 30%, чтобы выполнить контракт – это моментальный убыток, который потом выльется в банкротство. Именно такие риски сейчас и стоят перед Ростехом. Я думаю, что вот сегодня уже экспорт придется, видимо, останавливать, по крайней мере, на ту продукцию, которая у нас с длительным сроком производства. Это авиация, и ПВО, и судостроение, и так далее. Останавливать, вы сказали, да? Ну, по всей видимости, так придется и делать, потому что сегодня уже средств для того, чтобы произвести эту продукцию, у нас нет. Брать кредиты под такой процент, это значит, мы через короткий промежуток времени станем банкротами. Более того, сейчас много компаний попало в круговорот повышения цен. Если раньше они пытались сдерживать подорожание своей продукции и переждать бурю, то сейчас они перестали надеяться на то, что впереди будет облегчение. Поэтому изначально закладывают повышение цен в свою продукцию. Когда люди думают, что цены будут расти, и им как-то надо не отставать, они повышают свои и в итоге повышают все остальные. Да. Все закладывают в свои расценки более высокие издержки будущее, да, потому что они же деньги-то будут получать позже, чем они ведут свою производственную логистическую цепочку, да, поэтому они уже закладывают, то есть вот это вот
Это, в принципе, та спираль, о которой раньше говорила Набиуллина, что если ее раскрутить, то она потом остановить как бы ее очень-очень сложно. И, естественно, падение рубля и инфляция сильно повлияют на импортные цены, далеко не в лучшую сторону для конечного потребителя. Когда мы говорим о том, что повышаются цены на электронику, точно так же повысятся цены на все остальное. Потому что в России товары либо импортные, либо квазиимпортные. Это все подорожает, все будет дорожать, потому что люди тоже, скажем так, не все зомбированы телевизором, люди видят, что происходит с ценниками, видят, как дорожает картофель на 70%, лук на 35%, там, не знаю, капуста на 40%, дорожают яйца, курятина, там, индекс салата оливье на 20 с лишним процентов вырос, никакой инфляции 8,5% нету в помине. И ведь не станет новостью причина всего этого. Путин, его война, повлекшая за собой санкции и железный занавес с цивилизованным миром. Вопрос вот в этих бюджетных расходах на войну и вопрос в санкциях, которые не дают развиваться производству, из-за чего все деньги идут только в рост цен и больше ничего. Вот и хваленая путинская стабильность и безопасность. По сути, надейтесь только на себя. Нет, вам государство вообще в принципе ничего не должно. Но при этом Кремль будет пытаться забрать у вас последние деньги, разорить ваш бизнес и будет вести войну, на которую забирает отцов и сыновей.